Друзья, всем привет! Сегодня у нас очередная посылка с сайта AliExpress. Значит, оценили $3 100 грамм. И здесь находится, по идее, антихрап браслет. Вы такого еще не видели. Есть у меня на канале распаковочка вот такого антихрапа, но он не работает. Так что такую штуку не покупайте. Вот это реально должна работать. Ну, я не знаю, если, конечно, правильно, я думаю, посылка с трек-номером, просто я там сразу забирал 2 штуки, и какая из них, я не знаю. Ну, походу, да, это оно. Давайте посмотрим. Нет, друзья, это значит у нас шапка Wuteng, а антихрап, наверное, вот это. Так. Ну да, здесь написано head, это шапка. Да, все правильно, перепутал. Давайте посмотрим. Так. Значит, вот такая вот у нас черная шапка. Зимняя. Хотя, да, теплая. Я думал, тоненькая. Нет. Довольно плотная. И вот такой вот знаменитый логотип Wuteng клана. Ну, в принципе, качество неплохое. Ничего такого особенного. Просто мне понравилось именно, что Wuteng. Я поклонник этой группы, поэтому заказал вот такую шапочку. Так что, друзья, в принципе, все хорошо. Ссылка будет в описании. Ну и давайте, конечно же, посмотрим этот антихрап. Значит, оценили $10, 73 грамма. Посылка дошла за месяц. Давайте откроем. И посмотрим, что это такое. Так, значит, поставляется данный антихрап вот в такой коробке. И давайте ее откроем. Коробка, видим, не помялась. Все хорошо. И вот так оно достается. Интересно довольно. Здесь на магните. Смотрим. Это у нас мануальчик. Инструкция на английском языке. Значит, здесь содержание. И можно почитать, если не разберетесь. Так, смотрим дальше. Вот наш сам браслет. И это жидкость. Жидкость для него. Короче, как я понял, намазываете вот сюда или сюда эту жидкость. Надеваете вот этот браслет. Это для него ремень. Давайте рассмотрим более подробно. Так. Здесь вот какие-то кнопки. Вот скорости здесь какие-то есть, циферки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И вот это выключается. Так, здесь написано тест и стоп. Больше никаких элементов управления я не вижу. Здесь вот какая-то дырка еще. И вот кнопка посередине. Кнопка теста посередине. Интересно, как оно работает. И давайте посмотрим ремешок. Так, ремешок у нас все выпадает. Ремешок, значит, у нас на вот такой липучке. Вставляете вот так вот. Регулируете под свою руку. Отвертка. Наверное, для того, чтобы менять батарейку. Если она здесь вообще, конечно, есть. Давайте посмотрим. Видим, по чуть-чуть открывается. Ну да, такой отверткой полдня будете крутить. Ого. Болтик довольно длинный. Так, и что он тут держит? Что тут скрывается? Батарейка или не батарейка? Да, друзья, здесь обычная вот такая батарейка вставляется, мизинчиковая, и закрывается вот этим винтиком.
Так, ну это я уже не буду, я думаю, сейчас вам все показывать. Существует вот такая посылка, больше в ней нету ничего. Как разберу, сделаю полный обзор на вот эту штуку. Нужно разобраться и действительно почитать, наверное. Так как самому интересно, работает она или не работает. Ну а с вас, конечно же, я попрошу лайки, подписаться на канал, кто не подписан, и вступайте в группу ВКонтакте, там всегда свежие новости. Вам приятного вечера, здоровья, счастья, всем пока. Лучший Китай ВК. Канал посвящен распаковкам сайта AliExpress, куча смартфонов, летсплей на PS3, обзоры пневматики, краш-тесты, обзоры электроники, одежда и многое другое. Подписывайся, ссылка в описании.